Доброго ранку, ви дивитесь навчання Сьогодні ми з вами безпосередньо поспілкуємось з представником вже для вас відомої консалтингової групи Свізконтакт, який приїхав у Кіровоградський інститут комерції та економіку правовий коледж для того, щоб поділитись своїм досвідом. Я студент 4-го курсу Кіровоградського інституту комерції. Представитель студентського парламенту. и также студенты кафедры финансов. Последние две недели у нас в гостях пребывал гость из Швейцарии, профессор банковского дела Маркус Хартман. Он рассказывал нам про особенности международного корпоративного банкинга. Все его лекции были очень интересными и важными в силу того, что Украина находится на пути вхождения в мировую глобализационную структуру в мировые рынки и именно поэтому э, я считаю что все знания которые мы получили очень важны и очень помогут нам э, в, нашей, в нашем трудоустройстве в, нашем, в нашей последующей жизни э, если вы хотите получать э, все современные и актуальные знания которые существуют в нашем мире Добро пожаловать в Кировоградский институт коммерции. Довольно продолжительный период времени я прожил за пределами Швейцарии со своей семьей в Японии. У меня много наработок в системе банковского дела, с которыми я с удовольствием делюсь с молодыми специалистами по всему миру, в том числе и со студентами Кировограда. На мой взгляд, именно Кировоградский институт коммерции обладает необходимой базой для подготовки современных специалистов, мотивируя их тем самым до достижения Економіко-правовий коледж є структурним підрозділом Кіровоградського інституту комерції. Кіровоградський інститут комерції та соціально педагогічний інститут «Педагогічна академія протягом багатьох років підтримують наукові, міжнародні зв'язки з викладачами, провідними спеціалістами з різних країн світу. Під час таких публічних лекцій, занять, тренінгів наші студенти економіко-правового коледжу мають можливість спілкуватися безпосередньо з носіями мови. Кирганский институт коммерции сотрудничает с фондом «Свисконтакт» уже 4 года. Свисконтакт государственная организация Швейцарии, которая занимается развитием кооперации. Ее цель продвижение рыночной экономики и социального развития избранных стран. В структуру Свисконтакт входит подразделение ведущих экспертов, которое предлагает свои ноу-хау как волонтеры. Всем волонтеров Ведущих экспертов SwissContact преподавали лекции в Кировградском институте коммерции, начиная с 2007 года. Это были Пол Холл, Рульф Муллер, Милан Каприс, Курт Истлер, Эдвард Аман, Руди Франк. И сейчас в Кировградском институте коммерции преподает лекции ведущий эксперт SwissContact Маркус Харкман. Он читает лекции по курсу «Международные корпоративные банковские услуги» для студентов первого курса, второго, третьего и четвертого, а также для студентов экономика правового колледжа. Студенты Кировоградского института коммерции имеют возможность перенять практический опыт работы банка в Швейцарии напрямую от нашего гостя, который работал и занимал ведущие должности в швейцарском банке Credit Suisse. Тож на цьому все. Ви дивились навчання Com'UE. Е. Це лише перше наше знайомство з міжнародною діяльністю Кіровоградського інституту комерції. До зустрічі у нових програмах.